Здравствуйте, мои хорошие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. За личным раскладом обращайтесь. Мой номер телефона 8 913 123 36 22. Пишите мне в WhatsApp. Да, кончилась акция. Сегодня последний день, но уже все, она закрывается, закрыта. Больше она пока, как акция, даже не акция была это, цены теперь подрастут в июле, немножечко подороже будет. Не намного, не переживайте, не намного, но подороже. Будет чистка, также плюс защита. Дальше ритуал на финансовое изобилие, на удачу, на фортуну, на успех. Далее ритуал на привлечение клиентов в сферу вашей деятельности. Если вы работаете в торговле или в бизнесе, в сфере каких-либо услуг, вот такой ритуал очень хорош. Далее есть ритуал на сбалансирование, поднятие всех ваших энергий. Все 4 стихии в каждом человеке присутствуют, я их вам балансирую и поднимаю. Ну и, конечно, есть ритуал на исцеление от какого-либо заболевания на клеточном, на энергетическом уровне. Ритуал только для взрослых, там нужна практика, там нужна осознанность. И кто приобретает 3 ритуала, тому идет в подарок консультация «Как стать магом и творцом своей реальности». Как силой мысли привлекать в жизнь все желаемое. Но также ее можно по отдельности приобрести. Ну и, конечно же, есть обучающий курс на колоде Таро Уэйт. Это базовая колода. Цена выросла не намного. Стоимость такого курса 5000 рублей. Это недорого. Такие курсы стоят от 10 и более. Там 47 видео, я вам их скидываю в WhatsApp, вы спокойно занимаетесь в удобное для вас время. Также заходите в описание под видео, там будут ссылочки на другие мои ресурсы, и мой номер телефона будет в первом закрепленном комментарии под видео. Начнем, да, девчонки. Сделаем сегодня гремит, стучит. Гремит, стучит. Сначала думаю, потоковое, не шло ничего, а потом раз, что-то гремит. Гремит. Что-то, значит, надо посмотреть такое. Вот гремит, стучит. Посмотрим. Сделаю из 3 колод, наверное, будет достаточно. Из 3 колод, таких моноколод, которые между собой они резонируют. Это у нас оракул. Волшебное зеркало рун называется. Вот. Давайте. Гремит. Две карты. Угу. Стучит. На пороге стоит. Дверь открывает. Что вам дверь открывает? И на порог ступает. На порог ступает. Посмотрим, да? Далее. Это у нас здесь у меня такая же коробочка. У меня в другом месте эти карты. Но колода другая. Просто от этой колоды большая коробка, я ее убрала. Эта колода называется, господи, всех уже не помнишь, Лес любви. Лес любви. Тоже оракул. Лес любви. Что там у вас гремит? Гремит. Стучит. Не моно будет расклад. Я же хотела еще взять, знаете, просто Ленорман, волшебное зеркало Ленорман. А там у меня, видите, вот эта колода. Ну, значит, так тому и быть. Хотела взять другую колоду. Ну, значит, вот эту надо. Так, гремит, стучит. На пороге стоит. Дверь открывает. И на порог ступает. Угу. Так, ну и тогда все-таки вот эту хотела я как взять, ее возьму. Гремит,
стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Начнем. Предки рода будут вас вести в процветание. Это гремит еще только, но уже гремит где-то. От ваших предков рода вы идете в свое изобилие, в свое процветание. Карты говорят. Угу. Гремит у вас выбор. Вы выберете одного мужчину. Выбор между двух мужчин у вас будет греметь. Два мужчины, одна женщина. Треугольник. Два мужчины. Ну, тут по-любому, прямо вот карты про это говорят. Вы будете выбирать. Выберите вы сердцем. Любовь. Ну, именно как положено. Сердцем выберете вы. Не разумом. Страсть у вас гремит, девочки. Ну, прям вообще. Два. Они как-то чем-то похожи будут друг на друга, мужчины. Да, не обязательно внешне, а имеется в виду какая-то схожесть будет. Схожесть. Может быть, вы один из прошлого, а другой чем-то будет похож на того, кто из прошлого. Здесь будет два мужчины, вот этого вы будете выбирать. Да, и будет у вас уже страсть с одним из этих мужчин. Любовь, страсть. Вы выберете именно сердцем. В первую очередь я вижу, что здесь род вас ведет, знаете, через работу в какой-то прорыв. Да, восьмерка пентаклей и туз жезлов, и род, вы как поднимаете род, и он вам тоже будет помогать очень сильно, предки вашего рода. Вы тут как бы, знаете, пройдете какую-то трансформацию и выйдете в процветание. Здесь карты об этом мне показывают. Видите, у вас была какая-то трансформация, но вы смогли все преодолеть. Видите, череп, ну, эта карта тоже такая, именно как вы возродились. Вот, вы сначала такой были, ну вот, а сейчас уйдет ваше процветание и изобилие. Вы тут уже лосниться будете, понимаете? Да, вот здесь только вы, это гремит. Кто-то уже, понимаете? Ну вот, может быть, значит, еще в большее процветание будете выходить, потому что вы прошли свою трансформацию. Вот, вы уже над смертью, над всем этим, переродились уже. Вот, и вот будете вы тут расцветать, так скажем. Расцветать. Да, у вас в работе идет прорыв. Также я могу сказать, какой-то выбор в работе здесь, понимаете? И вы со страстью отнесетесь к этой работе. Но больше мне идет, конечно, вот оракул, он конкретно показывает. Выбор будет у вас из двух мужчин, и это гремит. Ну и в работе, в вашей работе, которую вы любите, она будет приносить вам большие доходы и прорыв какой-то. Все, стучит. Мужчина какой-то стучит. Мужчина вырвется из оков какой-то ведьмы, которая наводила здесь магичила. Она закрывала пути, туман наводила. Видите, ведьма. И вот что она делала. И делала она это для мужчины, чтобы мужчина к вам не мог прорваться. Но говорят, он пройдет все свои трансформации, это звездная душа у человека. И никакая магия, она вся слетит, как только он выйдет на высокие вибрации любви. Когда он переродится, видите, и уже станет осознанным. И стучит то, что вы с этим человеком в будущем будете жить вместе. Четверка жезлов. Это под одной крышей. Тройка жезлов, четверка жезлов. Стабилизация в отношениях с этим человеком будет. Да, наводить
проводила магию некая ведьма. Но, видимо, чем выше вибрация у человека, чем больше он приближается к Богу, к Духу, к своему, тем все будут спадать, все иллюзии, все мороки с него. И вот этот мужчина проявится в вашей жизни скоро. Вот, на нем есть магия, но она вся спадет через высокие вибрации любви. На пороге, что там, гремит, стучит, на пороге стоит. Угу. На пороге повышение ваших вибраций. Выход. Сейчас, подождите. Вы здесь будете проходить урок, либо кто-то уже прошел, конечно же, по 7 мечей, этот самообман, колесо судьбы. Но здесь была манипуляция. На пороге стоит выход ваш из-под каких-то манипуляций. Это вы проходили уроки, карта знания. Вы проходили некие уроки, пока вы готовы были к тому, чтобы вами манипулировали, да, это как самообман. Мы сами себя настраиваем на это, мы сами обманываться рады. Из-за этого нас обманывают, предают, подставляют, не ценят. Это все то самое, что у вас внутри сидит, ваша неценность себя. И вот вы начнете ценить себя. Вот на пороге у вас стоит самоценность. Когда вы перестанете прогибаться под кого-то, стоит только начать прогибаться под одного человека, и он уже начинает манипулировать тобой. Да? Стоит только подстроиться под кого-то, потерпеть кого-то или чего-то, или что-то, да, и манипуляция тут же включается. Здесь про это. И вы это все выжгите. Вы своими энергиями всю свою тьму, вот эту неценность себя, вы ее выжгите, вы себя оцените, и вас начнут ценить. Вот. Потому что 7 мечей – это еще карта самообмана, когда я вроде лишаю врага того, чтобы он на меня наехал, а лучше бы не лишать. И встретиться в честном бою, понимаете? Получить дюлей. Но зато быть честным, не предавать себя. А в большинстве своем люди, предавая себя, подстраиваются. Это называется самообман. Вот человек предает себя как? Он лишает другого возможности открытого боя. А вот когда человек под другого подстраивается, прогибается, он тем самым того человека лишает возможности открыто с вами побороться. Да? Кто-то вас, допустим, игнорит, наезжает, в общем, все делает для того, прогибает вас, чтобы вы уже топнули ножкой и сказали: ах ты чмо ты, я тебе тут что, тварь, что ли, дрожащая, да, вот, и это что значит? Вас выводили, а вы, подстраиваясь, забирали все эти мечи втихую у человека, чтобы он не мог выйти с вами в открытый бой. Понимаете? Это то же самое, когда мы вот подстраиваемся под кого-то, да? Нет, чтобы поругаться, поспорить, послать всех нахер, как говорится, уйти с работы и гори все огнем. Вот это вот у вас, или развестись с кем-то, устали подстраиваться, потому что пока вы подстраиваетесь, вас будут строить будут вас. И вы это вот уже на пороге стоит, вот вы выжгите всю эту свою тьму, всю эту жертвенность, выжгите огненными энергиями своими и перестанете вы быть марионеткой в чужих руках. Это у вас уже на пороге стоит, и тогда войдет в вашу жизнь достойный мужчина, такой же воин, как и вы. Вот пара какая, да, огонь и лед, как будто, не знаю, мне так идет, огонь и лед встретятся. Два мужчины, мужчина, который своим льдом может с взглядом уничтожить. Он не будет ругаться, с кем-то спорить. Но вот эта карта больше как императора идет, понимаете? Он спокойно делает и все, и не боится никого, и ничего, и ни под кого император, ни под кого не подстраивается. Вот вам в пару идет такой мужчина, который не прогибается под этот изменчивый мир. Далее.
Дверь открывает. Что вам? Дверь открывает. Любовь, мужчина. Подождите. Тут два мужчины идут. Один бывший какой-то, где вы были служанкой, да, и он идет, вот какое-то сообщение от какого-то бывшего, вот король мечей, это может быть мужчина, начальник, муж бывший, ну, кто-то такой из королей мечей, где вы вот прогибались, прислуживайте рада, да, вот я вся такая жертва, бейте меня, бейте, да, что там, прямо перчаткой по мордасам, у нее там лицо красное. Это о чем говорит? Служанка, служить рада. Вот вы какой будете, Кенос. Женщина-огонь, которая выжгет свою жертву и перестанет подстраиваться и прогибаться под всяких вот таких вот челов. Понимаете? Мужей, начальников. И как только вы перестроитесь, как только вы себя полюбите, вот она, королева чаш. Ну, вот здесь она не королева чаш, это другая, Лагус. Ну, это в колоде Таро королева чаш. Но Лагус это еще круче, да. Это женщина, которая оценила себя по достоинству. И тогда в вашу жизнь войдет достойный мужчина. Мужчина. Карта называется «Мужчина». Написано. И будет предлагать вам руку и сердце. Ногу и почки. Да? Да. А пока вы, если будете прислуживать, видите, что творится здесь? Будут рады новой прислуги или старой прислуги. Будут рады. Вот, и здесь вы перестанете. Вы выжгете всю эту тьму, всю эту страх этот, что вдруг вам там по башке дадут за то, что вы скажете нет или еще что-то такое. Я грубо говорю. Да? Вот как говорят, да, за спрос по башке вам не дадут, да? Вот. А порой сами игнорируем, да, где-то на работе под одного подстроились, под мужа козла какого-нибудь, который, ну и подстраиваешься, ну и на тебе подзатыльник, и еще, это я тоже образно, понимаете, подстраиваешься, на тебе подзатыльник, на, жертва моя. Вот, и вы это всю эту страх этот выжгите и перестанете под кого-либо подстраиваться и под что-либо подстраиваться. Вот. И вот тогда наверняка, да, к вам придет мужчина, уже достойный мужчина, потому что вы оцените себя тоже, будете достойно чувствовать себя достойной женщиной, достойного мужчины. Ну и почему много семей в абьюзе живет? Потому что женщины программы свои не прорабатывают, не чувствуют себя достойного мужчины. И они как бы на меньшее готовы. И вот они выбирают что-то такое похуже там или еще что-то. И вот это похуже потом начинает строить ее. Еще и плясать на голове и считать, что он тут самый крутой, вот этот похуже, а ты вообще ничтожество. И вот много таких семей, а женщина терпит и про себя крутит у виска, что он сам дурак, да, но на самом деле тут самообман, это сама она так ведет себя, так себя не ценит, что выбирает вот таких вот мужчин, которые за ее счет поднимают свою значимость, да, самооценку. Сама виновата. И таких сама виновата, очень много женщин, которые себя не ценят. И вот здесь вы себя оцените. Вы перестанете довольствоваться малым, потому что лучше быть одной, чем довольствоваться малым. Лучше не есть ничего, чем есть, что попало, да? И вот это все про то самое. И вот здесь вы начнете любить себя. Ну и, конечно же, давайте посмотрим на порог, что ступает. Час какой-то, передвижение, прощение. И мужчина какой-то, который за вами как-то следил и наблюдал, приедет в вашу жизнь, будет просить прощения у вас. Час настал, говорят. Вот эти две карты как раз именно об этом.
настал ваш час Рагнарёк. Рагнарёк, девчонки. Час Рагнарёк настал. Передвижение какое-то. Может быть, вы куда-то переедете. Может быть, к вам мужчина приедет. Видите, и идет прощение друг друга. Прощение своих темных сторон. И соединение в пару, в любовь и во все прекрасное. И этот мужчина за вами по пажу мечей как-то наблюдал уже. Наблюдал, может, изучал. Но это тоже не есть хорошо, конечно же. Ну, может быть, у мужчины тоже были какие-то свои уроки, боялся обжечься в очередной раз, и как-то он узнавал о вас, да. Вот это уже на порог ступает вот такой мужчина. Да, час Гулинкамби наступает. Наступает. Вот, мои хорошие, такой получился расклад. Не большенький, не меньшенький, а средненький, да, золотая серединка наша. Давайте посмотрим, что вам Вселенная скажет. Сегодня мне не хотелось сильно куда-то в философию вдаваться. Что-нибудь такое полегче. А и то не получается, да, где-то надо вывести больше женщин, чем мужчин, конечно, из этой жертвы, потому что это такая позиция самообмана, когда думаешь, прогнусь там, прогнусь сям, прогнусь, и так будут всю жизнь прогибать. Лучше один раз не побояться и стать настоящей, и тогда вы уже не будете, и уже поменяется энергия, тогда уже на эти энергии вот такие сильные придет достойный, сильный мужчина. А когда женщина не чувствует своей ценности, приходят вот такие вот учителя. Ой, вы и так все это знаете, ну, раз тут карты это мне показали, я же не могу это молчать. Так, что вам хотел сказать? Высшие силы, ангелы, хранители и предки рода. Посмотрим еще. И предки вашего рода. Так, Вселенная вам говорит, кармическая связь какая-то, энергия Ориона, двойственность, духовный рост, конфликт. Это вот именно через вот эту двойственность, через вот эти кармические связи мы прорабатываем свой духовный мир. Да? Мы выжигаем свою тьму и идем к свету. И в этом и есть наше счастье, мои хорошие. Это главное счастье. Стремление к Богу, к свету, к очищению. А многие что хотят? Не хочу учиться, да, а хочу жениться. Не хотят проходить уроков, а вот они хотят жениться, вот женились, и все равно проходят уроки. Те самые кармические уроки, когда надо все-таки идти к свету и не прогибаться. Вот. Понажениться по молодости, по глупости, или просто чтобы надо, или я хочу жениться, мне мужика срочно надо, да, а как же я одна, и что ж про меня подумает и скажет. Ну, сейчас, конечно, уже в большинстве своем многие не смотрят, кто что подумает, но одиночество многих гложет, им так плохо самим собою, да, они несчастливы наедине с собою, да, и, конечно же, из-за этого они ищут мужчину, и что они получают? Они получают двух одиночеств. Такого же человека, как она сама, одиночество внутри, когда у женщины, она ничего не даст мужчине, и к ней придет такое же одиночное чучело, хочется сказать, и будут они, что, унывать на пару, как говорится, и грызть друг друга. Почему ты меня не делаешь счастливым? Это ты меня не делаешь счастливым. Да это ты такой, это ты. Вот. Пока вы не научитесь быть счастливы сами с собой, по себе, да, и вот когда вы не в нужде, вот мне надо мужика, конечно же, как только вы будете счастливы именно сами по себе, тогда вам встретится такой же партнер, который тоже самодостаточен и счастлив сам по себе, понимаете? И когда два таких самодостаточных человека встречаются, ну, это прекрасно, понимаете, это прекрасно.
Дальше. Высшая сила говорит вам: твори. Архангел Гавриил помогает созидательным людям на их творческом пути и направляет их открытия и идеи на благо всего мира. А ангелы-хранители говорят вам: не будь равнодушным. В твоих силах успокаивать и помогать нуждающимся на этой божественной земле. И предки рода говорят вам: уют и атмосфера. Прими от рода в дар умение создавать уют и комфортную атмосферу вокруг себя. Этот дар всегда и везде будет с тобой. На этом все. Я благодарю вас за все лайки, за комментарии, за подписки. Ой, отдельное спасибо вам за помощь на развитие моего канала. Пусть вам в миллион раз больше вернется. И так и будет. Ну и, конечно же, взаимной вам любви. На этом все. До свидания.